Всем привет, с вами Андрей, у нас Патос. Навыки оружия дают бонус к атаке и урон, соответственно, уровню мастерства. Это был совет от разработчика. Собственно, так оно и есть, потому что чем выше ваш уровень владения оружием, соответственно, неумелый, умелый специалист, эксперт, мастер и чемпион, тем более сильно вы наносите дополнительный урон. Также влияет прокачка оружия, то есть если оно у вас зачаровано, скажем так, если оно минусовое, соответственно, у нас маленький урон, если оно в 0, это уже неплохо, если оно плюс хотя бы 5, то уже оружие максимально сильно будет влетать. Вот. Что вы понимали, что у нас за персонаж, вкратце пробегусь. 17 уровень мужчина, человек-монах, у нас вот такие вот статы в данный момент, мы, кстати, до сих пор не максимум не прокачали еще их. Что удивительно. У нас карма минусовая. Кто-то меня в комментариях спрашивал, что будет, если у вас будет минусовая карма. Вот сейчас вместе с вами заодно и посмотрим. И как быстро к нам это придет. Вот. У нас скорость 10 в данный момент. Атака 16. Защита 57. У нас по сопротивлениям, собственно, все сопротивления 100%, кроме распада сил. Собственно, вот надписи без, собственно, процентов, это 100% сопротивление. По талантам у нас видение невидимость, жизнестойкость, замедленное пищеварение, каннибализм, контроль превращения, контроль телепортации, мерцание, отклонение, отражение, оценка, подсматривание, полет, превращение, предупреждение, проворство, прыжки, регенерация, свобода действий, скользкий, скрытность, спасение, телекинез, телепатия, ускользание. В прошлой серии мы вместе с вами получили талант ускользания, точнее мы его не получили, мы попытались его получить, но у нас ни хрена толком не получилось, как вы понимаете, потому что мы вроде еле-еле, но не смогли съесть. Нам дали времянку, из-за этого нам... Также мы лошади пытались дать талант отклонения в прошлой серии, но талант отклонения ей, как вы видите, не выдали. То есть у нее временный эффект присутствует, но он временный. А что касаемо таланта ускользания, у нас, видите, у нас чисто плащ одет и все, а больше у нас ни хрена толком и нет. У нас также присутствует метательное оружие, как джавелин, благословленный на +3, но я думаю, пока особо нет смысла им пользоваться. Как вариант скинуть лишние ненужные свитки, такие как свитки-ловушки, нам не нужны, и бежать дальше на следующий этаж. Посмотрим по еде у нас что. Вкратце, что вы понимали, что у нас также навыки присутствуют. Собственно, арбалеты на уровне умелый, чемпион, безоружный бой, мастер, верховая езда, вызов на уровне специалиста, вызов это магия, длинные копья на уровне чемпиона, владение, жречество это магия лечения, в основном снятие дебаф. На уровне чемпиона, копание на уровне умелый, чемпион уровень копья, легкие доспехи уровень чемпион, ловушки уровень чемпион, некромантия уровень чемпион, магия очарования на уровне умелый, ремесло на уровне специалист, чемпион средние доспехи, умелый тяжелые клинки и эксперт чтение. Собственно, у нас в отряде лошадь, это так называемый боевой конь. У нас на нем 36 защиты, скорость 7,5, здоровье у него 78. Он травоядный, у него сопротивление вытягивания сил 32, кислота 75, огонь, шок, холод, сон, яд 100%. Таланты у нее видение невидимости, жизнестойкость, контроль превращения, контроль телепортации, невидимость, отклонение, отражение, полет. Отражение мы ему дали в виде амулета, поэтому он у него временный. Все остальное, в принципе, у него постоянное. У него эксперт легкие доспехи, уровень навыка плавания неумелый, как и чтение. Средние и тяжелые доспехи у него на уровне умелый. Он бьет дважды, у него урон 24-30 примерно в лицо. Защита может нивелировать урон. Вкратце пробегусь по способностям, точнее по талантам, что они означают, чтобы вы просто имели представление.
что она дает, если у вас, например, будут такие таланты. Видение невидимое – это видеть невидимых существ. Жизнестойкость – это сопротивление болезням. Замедленное пищеварение – вы будете меньше хотеть кушать, ваш персонаж имеется в виду. Талант каннибализм – вы можете есть своих сородичей. То есть в моем случае у моего персонажа раса человек. Собственно, я могу есть людей без штрафа, так называемого. Вот. Контроль превращения. Вы можете контролируемо превращаться. Очень полезный, кстати, талант. Контроль телепортации. Вы можете контролируемо телепортироваться. То есть, если у вас есть возможность телепортироваться, вам спросят, куда вы хотите телепортироваться. Если у вас есть контроль превращения, вас спросят, во что вы хотите превратиться. Талант мерцания позволяет вам мерцать через одну клетку. Иногда бывает больше, но факт в том, что вы можете не видеть конечную цель. В отличие от прыжка, который у нас тут присутствует также, вы должны видеть конечную цель. Талант отклонения позволяет вам уклоняться от выстрелов, дает плюс 2 защиты. Вот. Талант отражения позволяет вам игнорировать, получается, лучи, то есть если у вас лучевые атаки кто-то направил, либо взгляды, вот, например, злобоглаз направил на вас свой взгляд, либо взгляд медузы, талант отражения может его заигнорировать. Талант оценка позволяет вам оценивать количество зарядов ваших палочек, ваших инструментов, у которых есть заряды. Для этого вам их просто нужно поднять еще раз, если они до сих пор не оценены. Талант подсматривания позволяет вам видеть ваших врагов на расстоянии. То есть, как вот, например, я сейчас вижу священника, это правый верхний угол. Я вот вижу священника на расстоянии, хотя, по идее, я не должен был его видеть. А за счет таланта подсматривания я его вижу. Талант поиск автоматизирует ваш поиск, то есть, как только вы подходите к какой-то местности, он автоматически будет искать. То есть вам не нужно будет нажимать поиск. То есть вот эту вот кнопочку, которая вот она с глазиком, собственно, вам не нужно будет ее нажимать, он ее и сам найдет. То есть если что-то там есть, он ее будет сам искать автоматически. Талант полет позволяет вам летать над местностью, избегая при этом ловушки некоторые, так, например, шипы. Также избегая, например, той же воды, что иногда бывает полезно, чтобы вы просто не смывали лишнее. Талант превращения позволяет вам превращаться, эффективно работать в связке с талантом контроль превращения. Талант предупреждения позволяет вам, вы видите восклицательные знаки, которые показывают в разных цветов, которые показывают вам уровни ваших врагов. На самом таланте это указано, соответственно, чем разные цвета дают вам представление о разных врагах. Талант проворства позволяет вам увеличить скорость движения и скорость атаки вашего персонажа. Талант прыжки я уже говорил, позволяет вам перепрыгивать через одну клеточку. Но клеточка должна быть видимая, то есть вы должны видеть конечную цель приземления. Регенерация здоровья позволяет вам быстрее восстанавливать свое здоровье. Свобода действий позволяет вам защититься от контроля замедления, то есть замедление, оцепенение, ошеломление на вас не работают. Талант скользкий не позволяет вашим врагам вас схватить, то есть такие как кракены, мимики, не знаю, хищные обезьяны, какие-нибудь, не знаю, сов-медведи. Факт в том, что те мобы, которые у вас имеют хватательные атаки, они вас не могут схватить, пока у вас есть этот талант. Но мы едем на лошади, у лошади этого таланта нету, поэтому нас могут схватить. Талант скрытность позволяет вам подкрасться к спящим врагам. Тут, конечно, это не сильно реализовано, но факт в том, что враги не проснутся до тех пор, пока вы их не ударите. Ну, либо не подползете вплотную настолько, что они вас увидят. То есть практически соседняя клетка. Спасение жизни позволяет вам встать на месте гибели за счет одного очка телосложения. То есть, если ваш персонаж погиб, очки здоровья достигли нуля, вы встанете за счет одного очка телосложения
на месте гибели благодаря этому таланту. Талант в форме амулета у нас присутствует. Сам талант также исчезнет при использовании, если он у вас присутствует. Талант телекинез позволяет вам на расстоянии телепортировать к себе предметы. Это предметы могут быть разные. Вот я телепортировал там килограмм под 40. То есть, ну, если, конечно, очень большие предметы, у вас, наверное, не получится. Например, валуны вы, скорее всего, к себе не притянете. Хотя мы сейчас можем это попробовать сделать. Талант телепатия позволяет вам видеть в темноте врагов, у которых есть разум. То есть неразумных существ, в которых, например, амебы, либо, например, те же зомби, у которых, по идее, нет разума, но у них он, видимо, как-то присутствует, но вы их видите. Талант ускользания позволяет вам исказить ваш видимый образ, тем самым ваши враги по вам будут как физической атакой, так и магией, именно разумные враги будут по вам чаще мазать. Давайте попробуем с помощью телекинеза притянуть к себе тот валун. Не знаю, что это получится, ну и проверим. Собственно, кстати, здесь монеты даже есть. Давайте монеты к себе притянем. Давайте попробуем притянуть валун. Валун, я думаю, вы понимаете, что много весит, но, как вы видите, мы не можем притянуть к себе валун, то есть есть ограничение по весу, которое мы можем притянуть. То есть, видите, да, кристальный валун, он не двигается. Хотя, очень... он, кстати, отталкивается. Обратите внимание, валун отталкивается от нас. То есть, мы как бы его пытаемся притянуть, но он отталкивается. На самом деле, если мы, например, другие предметы будем притягивать, вот, например, автоматическое сохранение позволяет вам начать с того места, на котором вы закончили. А если вы, например, другой предмет будем притягивать, например, рум топыря и его трупик, то он будет именно к нам лететь и уже прям в сам инвентарь. Нам он не нужен с собой, поэтому мы его просто выкладываем. А как вы видите, вот этот валун, который, по идее, к нам должен притягиваться, он от нас отталкивается. Ну, видимо, то есть на тяжелые предметы идет отталкивание, а на легкие притягивание. Как бы это смешно не звучало, но я думаю, продолжаем двигаться дальше. Собственно, мы в данный момент находимся на 33 уровне вместе с вами. Кстати говоря, у нас тут присутствует вода. Ладно, давайте пока пробежимся, посмотрим. 34 уровень. Золото, не считая этой части общего веса, имеет несколько путей применения в подземелье. Да, но здесь золото ничего не весит. И золото можно использовать несколько путей. В основном золото используется для продажи и покупки у торговцев. Как их непосредственных товаров, которые они продают. Также золото можно купить у них услуги у торговцев, такие как снятие проклятий, распознавание какой-то карты и так далее. Собственно, если мы найдем вместе с вами торговцев, я вам покажу. Вот, кстати, торговец. Давайте сейчас мы до него добежим, я вам сразу и покажу. Кстати, зелье увеличения энергии в благословленном виде увеличивает вашу энергию. Это зелье стоит убрать для того, чтобы его случайно не уничтожили. Убрать стоит в вашу сумку, которая у вас присутствует. С высоким процентом шансом. Нашли некоторое количество монет, еще монеты. И, собственно, это щиток адской гончей. Щиток адской гончей, он бьет огнем по линии. То есть, если у вас нет... дает сопротивление к огню, я думаю, это и так понятно. Если у вас нет сопротивления к огню, вам будет очень против него весело драться. Собственно, кого мы видим над собой через клетку, это мимик. Гигантский мимик, который представляет форму любого предмета, пока он невидим. Собственно, заходим, это поддержанная броня. Вот, собственно, у него присутствует торговля.
и присутствуют услуги. У торговца тоже за те же деньги. Собственно, мы можем обнаружить ловушки, обновить ассортимент товаров. Кстати, очень полезная функция. Опознать одну вещь, но это сомнительно. И снять проклятие тоже иногда бывает полезно. Снять проклятие, если у вас присутствует золото, но нет возможности по-другому снять проклятие. Вот можно через торговца снять его. А вот обновление ассортимента тоже очень полезная вещь. Давайте убьем мимика. Гигантские мимики, они опасны, они вас могут привязать к месту. Ну, все мимики, не только гигантские. А факт в том, что нам сказали, что мы заблудшие. У нас, скорее всего, минус 250, да. Даже чуть меньше, мы еще плюс одного убили. Собираем золото, нам подсказывает то, что наш персонаж проголодался. Давайте его покормим чем-нибудь. У нас вот присутствует слизьевик, давайте его съедим. Как вы понимаете, мы здесь не можем пройти, потому что нам просто не дают этого сделать. Значит, мы будем копать с помощью кирки. Потому что нам нужно забрать, во-первых, зелье, посмотреть, что это оцепенение. Оцепенение стоит смывать, хотя в теории вы могли бы оцепенение кинуть в ваших врагов, для того, чтобы они оцепенели. Но не на всех это может сработать, поэтому нужно кидать выборочно. Мясной голем. Он оставляет... Кстати говоря, после себя трупик. Король гномов призвал большое количество гномов, но ему они не помогут, поэтому наша задача, чтобы наш конь не погиб. Поэтому кидаем на коня регенерацию и молимся на то, чтобы наш конь не погиб. На орке берсерке была ярость, из-за этого он атаковал своих союзников. Как вы видите, тут присутствует Пегас. Кстати, неплохой конь. Достаточно бодрый, скорость 10, защита 21. То есть такой в целом неплохой моб. Как вариант, его можно было бы приручить, но мы едем на своей лошади, поэтому нам все равно на этого Пегаса. Он лучше в плане того, что у него выше скорость, выше защита. Но для нас он не актуален. Мы, кстати говоря, получили специалиста в очаровании. Специалиста в очаровании. Теперь мы более эффективно взаимодействуем с магией очарования. Нам подсказывают, что мы зашли в лабораторию. Лаборатория — это большое количество зелий, как вы видите, кислоты и галлюцинаций. То есть, тут еще и скорость присутствует. Ну, я думаю, понятно, что все зелья, кислота, галлюцинации и так далее можно смывать, потому что они по своей сути не актуальны будут для большинства. Чтобы их смыть, можно использовать зелье воды, воду либо в фонтане использовать, либо просто использовать воду, которую вы найдете на местности. Собственно, дива, которая в нашем случае бьет электричеством. Это магазин напитков. На самом деле я периодически закупаю у него все зелья. Вот особенно зелья увеличения характеристик, как и полного лечения, стоит купить, потому что это полезное зелье. Увеличение характеристик, как и большое лечение, они полезны. Почему? Потому что вы
элементарно постоянно используете лечение, и вам очень важно его не потерять. Очень много пантер, скорее всего, кто-то тут призыватель пантер присутствует. Да, как вы видите, призыватель пантер присутствует. Это Вер Пантера. На самом деле, так называемые Вер-оборотни, они ничем особо не примечательные. Мы получили типа сопротивление шоку, получили 18 уровень. На самом деле сопротивление шоку у нас было давно. Он просто по уровню нам как бы должен был выдаться. А так он, по сути говоря, ничем особо не примечателен. Давайте полечим наш ездовое животное, для того, чтобы его не сильно били. Ну ни хрена себе. Это кто-то его прям сильно ударил. Видели, да? Удар 60. Класс. На самом деле это очень много. Ну, для вашего ездового животного очень важно получить защиту как можно больше. Потому что атаку вы ему можете разогнать, а вот защиту... Кинжал темных эльфов, он у вас кидает в сон. Поэтому очень полезно его использовать. Точнее, не вас в сон, а кидает в сон ваших врагов. Еще раз можем прочитать, благодаря навыку чтения. Мы прочитали неоднократно, из-за этого, благодаря навыку чтения, мы сделали это еще раз. Нашли амулет жизненной силы, который дает талант жизнестойкость. Нам он не актуален, потому что у нас, как и у нашей лошади, присутствует талант жизнестойкость. Нас, правда, могут отменить, точнее не нас, а лошадь нашу могут отменить. Но я думаю, что это не сильно критично. Чем полезен талант жизнестойкость? Талант жизнестойкость полезен тем, что мобы, которые бьют болезнью, это всякие зомби, все типы гарпии и так далее и тому подобные мобы, которые бьют болезнью, они не смогут вас пробить болезнью. А что, чем опасна болезнь? Болезни, они опасны тем, что они могут отправлять вашего персонажа в обморок. А сами понимаете, обморок ничем хорошим для вашего персонажа не закончится. Верхний священник на нас сагрессировал и призвал себе на помощь гиганта. Я чем не люблю вот этих наемничков, потому что они наивно полагают, что они самые умные, но на деле они не умнее нас. Даем замедление этому существу для того, чтобы его не убить. Побыстрее. Мы получили многообещающий, то есть мы уже в плюс пошли по карме. Дадим ему тьму для того, чтобы он ничего не призывал. И дадим ему замедление, то чтобы от нас не убегал этот несчастный священник. Верхний священник неплохой. Он человек, 30 уровень наемник. То есть в целом он неплохой. У него есть руки, ноги и так далее. То есть в целом он неплох. Но его проблема в том, что на нем нельзя ездить. Если вы хотите, конечно, с собой много человек таскать, тогда да, это для вас может быть очень полезно. А так, по сути говоря, по своей это он бесполезен. Но и с ним можно было бы взаимодействовать. Как вариант его. Пантеру есть можно. Давайте мы ее съедим заодно. Этот обычно агрессивный. Они тут, им надо просто дать возможность
подумать, что они сильнее нас. Мимик. Огромная кучка золота. Монеты убийцы. Удары, кстати, очень больно бьют. По 40 единиц в лицо. Это прямо до хрена. Но по нашей защите он, скорее всего, не пробьет. Пробить он может эту нашего ездовое животное. Пиранья. Чтобы высидеть, нужно ударить водой пиранью. То есть, по сути говоря, пиранью нужно отправить в этот фонтан, либо в воду. Опознавание, собственно, в храме предметов. Узнаем духовный статус всех предметов за 50 единиц кармы. Для того, чтобы просто иметь представление, что у нас из себя представляет. Это, собственно, желтый студень. Не знаю, я с ним первый раз сталкиваюсь. Он бьет ошеломлением и охватывает. Пытается переварить кислотой. На самом деле не самый такой сомнительный студень, честно говоря. Его можно убить без проблем. Вот это одна из самых опасных ловушек. Она, особенно на высоком уровне. На низком уровне она полезная. На высоком уровне она крайне опасная, поэтому я не рекомендую. Книгу пылающих сфер, как вариант, можно прочитать. Давайте убедимся в том, что нам это нужно. У нас получается пылающая сфера нолик. Давайте прочитаем ее. Мы увеличили эффективность заклинания. Теперь мы эксперт в вызове. Пылающая сфера у нас +1 по эффективности. Отключим ловушку с отравляющим газом, мы убьем голема. Это металлический голем, он бьет железный. Он бьет ядом, причем достаточно больно, и может среагировать на воду, урон физой. Среагировать на шок замедления. На самом деле вот эти големы, они интересны тем, что очень слабая защита, но очень больно бьющее чудо. Его, по идее, надо бить водой, потому что у него слабая защита, и его вода убьет. Но я думаю, это и так понятно, чем бить железного голема. Но у нас нет удара воды, если только мы будем бить каким-нибудь... У нас такой нет сферы. Водная сфера для него нужна, чтобы его просто ударили водой, чтобы его это убило. Его можно замедлить, ударив его, например, огнем. Давайте съедим продуктовый паёк, для того, чтобы просто персонаж был сытый. Мы нашли переход на следующий этаж, нашли могилку. Ну, могилку, я думаю, открывать нет смысла. Мы посмотрим так по наружке. Свиток просветления, давайте прочитаем его. Мы узнали о лифийском кинжале. Лифийский кинжал в целом неплох. Собственно, это фея, так называемая дриадная. Мы, кстати, к ней прийти почему-то не можем. Возможно, тут нужно к ней именно телепортироваться. Давайте прокопаем к ней местность. А у нас, кстати, очень много зелий. Нам нужно половину из них переложить. Например, большое лечение переложить. Полное лечение переложить. Откроем вкладку зелья. Увеличение характеристик, кстати говоря, как вариант сейчас можно прочитать. Точнее, благословить сначала, а потом прочитать на себя, чтобы у нас побольше были характеристики. Такие как мудрость. Сейчас мы вместе с вами это посмотрим. Перетаскиваем, собственно, зелье воды. И с помощью этого зелья воды благословляем, помазываем зелье увеличения характеристик. Они получаются максимальные статы. У нас получается 17
харизма 18, интеллект. Давайте выпьем это зелье благословленных характеристик. И теперь у нас стало 19-18. Убираем обратно благословленные зелья воды, для того, чтобы они нам не мешали. Мобов очень много, но они вас не прессуют. То есть, если бы они вас прессовали постоянно, вам было бы некомфортно. А так, в принципе, неплохо. Мы зашли на кладбище. Кладбище — это просто место, где хреново тонна могил. Здесь также зареспаунились стражники, и мы нашли свиток зачарования. Свиток зачарования, как вариант, можно отдать нашей лошади, но единственное, его нужно для начала благословить. И потом отдать лошади. Почему благословить? Потому что если он проклятый, в принципе, я думаю, для нее ничем особо он критичным не будет. Это увеличит ее характеристики нашей лошади. То есть, вот смотрите, у нее сейчас 18, 15, 10, 2, 14, 8. Сейчас мы вместе с вами благословляем, собственно, свиток очарования. Убеждаемся в том, что он благословленный. Там нет особой разницы, насколько мне известно, при поедании. Особой разницы не должно быть. Да, как вы видите, при поедании нет особой разницы его полярность. И главное, чтобы он не являлся копией. Потому что если он будет копия, то тогда вы эффекта никакого не получите. Отдаем нашей лошади свиток зачарования для того, чтобы она его съела. Либо, как вариант, можно... хотя нет, на его, наверное, все равно передавать надо. А можно и не передать. Давайте просто выкинем его тогда. И, собственно, остальные зелья уберем. Посмотрим, сможем ли мы снарядить. Да, можем снарядить. Давайте лошадь наш съест. Посмотрим, как у нас характеристики у лошади подросли или нет. Да, как вы видите, характеристики сила подросла, а все остальное осталось неизменно. То есть сила у лошади растет, чуть-чуть подросла защита, как вы видите. Стало 37, было 36. Ну, в целом неплохо. На самом деле, ей лошади бы побольше силы прокачать. Можете усложнение еще. Давайте посмотрим по истории. Нам подсказывают, что у нас увеличилась сила, увеличилось усложнение, увеличилась мудрость у лошади. А все остальное у лошади не изменилось. Нам бы желательно по максимуму прокачать лошадь. Нашли, собственно, саркофаг. Саркофаг имеет... Проблема в том, что саркофаг вам может проклясть экипировку. Так и дать наказание пагубной ауры. Проклятие 2.5 это достаточно дохрена. Давайте откроем, посмотрим, какой наш случай будет. Нам прокляли экипировку. Собственно, как я и думал. Давайте снимем проклятие. Обратите внимание, наши доспехи стали... наша футболка стала не проклятой. Мифриловый доспех стал не проклятым. И щит стал тоже не проклятым. То есть мы, по сути, открыли себе в минус этот саркофаг, потому что, получается, мы только потратили воду на него святую. Давайте благословим, собственно, свою экипировку для того, чтобы она была благословленная. Почему именно благословленная? Потому что она, когда будет проклятая, вы не сможете с ней взаимодействовать без снятия проклятий. Что очень неудобно, потому что периодически необходимо взаимодействовать с экипировкой. Не так часто, как хотелось бы, но все же периодически необходимо взаимодействовать.
Двигаемся дальше, видим красный самоцвет. Все самоцветы можно отдавать, собственно, консервы, непонятно, что из себя представляющие. Все самоцветы можно прям сходу отдавать этому НПСам, чтобы они постоянно с ними взаимодействовали. Минго воин убили. Лавка антикварного оружия отдаем ему, собственно, самоцвет, чтобы он нам не мешался. Видим закрытый сундук. Давайте его откроем. У нас присутствует заклинание открывания. Скастовали заклинание открывания. Нашли кольцо свободы действия. Это шикарное кольцо. Нам бы в идеале его съесть. Давайте посмотрим, что это за кольцо. Что оно хочет. Это глина. Насколько мне известно, глина это у нас камнеядное существо. Давайте дополнительно в этом убедимся. Открываем помощь. Открываем руководство. Открываем предпочтение в пище. Нас интересует глина. Ищем камнеядное существо. И нам подсказывают, что это песок, камень, стекло, глина, кристалл, самоцвет. Это у нас камнеядное существо. Соответственно, нам нужно превратиться в камнеядное существо. Соответственно, бурый громила подойдет для этого превращения, поэтому мы нажимаем кнопку «Превратиться». Нажали кнопку «Превратиться» и выбираем громила. Пишем. Превращаемся в бурого громилу, потому что я уверен точно, что он съест это кольцо. У него появилась надпись «Есть». Едим кольцо и возвращаемся в исходную форму. Оседлываем, и как вариант можно проверить. Как проверить? Давайте по талантам пробежимся, посмотрим. Нас интересует кольцо, мы, видите, съели, а оно не получили талант. Мы выкупим у него эту книгу, какая бы она ни была, потому что нам нужна эта книга. Книга исцеления. А у нас она, кстати, 3-й уровень. Уже мы могли бы не выкупать, но фиг бы с ним. Уже выкупили. Давайте еще поедим. Посмотрим, что у этого торговца здесь есть. У него ничего путного. Универсальные магазины, это хорошо. Универсалы, они самые полезные, по сути говоря. Покупаем у него 2 книги. Покупаем свиток зачарования. А контроль, сейчас посмотрим, можно ли мы... Контроль это самоцвет. Да, как вариант контроль мы можем тоже купить, чтобы съесть его. Скелетный ключ и посох грома. Посох грома хорошая вещь, если вы играете от посоха. Он дает вашим врагам ошеломление. Давайте прочитаем книги. Открываем книги, вкладку, смотрим опознание и прыжки. Собственно, опознание это у нас магия предсказания, опознание у нас отсутствует от слова совсем, у нас уровень неумелый. Читаем книжку опознания, у нас эффективность опознания выросла. Теперь у нас присутствует книга прыжков. Книга прыжков это магия ограждения. Смотрим прыжки у нас на +1, собственно. Читаем книгу прыжков. У нас она стала на +2. Соответственно, более эффективно мы начали взаимодействовать с ними. Видим великана. Давайте ему забьем его, чтобы он не отсвечивал здесь. Я вижу, там какая-то палочка лежит. Давайте ее забьем. Это катана. Катана нам не нужна. Катана это оружие самураев в большинстве случаев. Ну, либо теми, кто ими пользуется.
Для нас она бесполезна. Подобрали некоторое количество золота. Электрический моб. Бьет электричеством, не особо для нас интересен. Второй тигра. Тигр-оборотень тоже сомнительный. Единственный, у него талант регенерация, может быть, из-за того, что он оборотень. А так, в принципе, кстати говоря, наш конь потерял талант регенерация. Давайте мы его отдадим. Посмотрим, присутствует ли у коня талант отклонения, который мы получали в прошлой серии. Да, и как вы видите, талант отклонения у него присутствует. Это, собственно, глиняный голем, который вы видите. Он ничем особо не примечательный. Все големы, они, может, и больно очень бьют, но если их замедлить, у них скорость 1,9. И в замедлении этой скорости, то есть он, скажем так, будет очень медленно ходить, и вы его успеете забить. Просто разрыв дистанции вам в помощь. Разрываете с ним дистанцию с големом, и голем за вас с вами просто заколебется бегать. А зелье увеличения энергии позволяет вам увеличить энергию. В обязательном порядке мы его берем. Убираем с собой в сумку для того, чтобы в критический момент... И, кстати говоря, зелье увеличения энергии также восстанавливает вам энергию. Все зависит от ее, так называемый цвет, полярности. То есть, будь она благословленная, не проклятая, либо проклятая. Собственно, зареспаунился мимик, как вы видите. Давайте его заодно и шлепнем, чтобы он не отсвечивал. У нас автоматическое сохранение. Это говорит о том, что, в принципе, у нас сохранение прошло, значит, мы могли бы уже выходить. Давайте поближе к выходу добежим. Поменяемся с сферой местами. Поменяемся с ним местами. Посмотрим, открыли ли мы всю карту. Нет, мы не всю карту пока что открыли вместе с вами. Давайте пробежимся еще по карте, по краям посмотрим. Скорее всего, ничего. Маркер. Маркер — это шикарная вещь. Маркер, у него, насколько мне известно, 3 заряда. В нашем случае 5 зарядов. 5 зарядов — это говорит о том, что мы 5 предметов можем написать. Электрическая, так называемая шоковая ловушка. Присутствует кракен. Собственно, кракен имеет свойство привязывать, но он очень медленный. Но это был по понятным причинам не кракен. Все кракены обитают в воде. Я думаю, это и так понятно. Это был голем, который почему-то превратился в этого кракена. Голем рубиновый был. После него падает рубин. Его можно продать достаточно дорого. Но у нас почему-то нет опознания этого артефакта. Обезвредили со 100% вероятностью ловушку антимагии. Для того, чтобы она нам не нанесла никакого вреда. Почему-то мы дальше пройти не можем. Давайте попробуем прокопать. Как использовать маркер? Маркер используется в основном на чистых свитках, на чистых книгах, для того, чтобы они стали с помощью рандомной магии стали другого цвета. То есть нет фиксированного значения, то есть вам прописывать ничего не нужно. Собственно, король гоблинов использовал на себя зелье скорости, наивно полагая, что ему это поможет. На самом деле ему бы это не помогло в любом случае, потому что больше 10 скорости он бы не смог разогнать, даже если бы сильно хотел. А больше 10 скорость разогнать можно, если вам это необходимо, либо на вашем персонаже. Для чего очень удобна высокая скорость? Ваши враги, по сути говоря, не смогут вам ни хрена сделать, когда у вас очень высокая скорость движения и скорость атаки. Они будут вас атаковать, но это будет настолько, скажем так, медленно,
то вы просто будете над ними смеяться за счет их медлительности. А что очень важно, особенно это сильно заметно на каких-нибудь бодрых существах, которые достаточно быстро ходят, быстро бьют вас, и это очень сильно заметно. Вы просто... Вас что, например, постоянно било, там, не знаю, со скоростью. Нашли еще одно зелье алкоголя. Зелье алкоголя снимает испуг. Очень полезное зелье. Нашли сигнальную ловушку и, собственно, яму. Если бы у нас не было бы полета, мы бы провалились в эту яму, и нам бы ни хрена не помогло. Мы нашли, кстати говоря, также верстак. Благодаря верстаку, как вариант, мы сейчас можем сделать себе большое количество ягуар труп можно скушать. Большое количество любого предмета, который нам необходим. Важно смотреть за параметром энтропия, чтобы он не был максимального уровня. Свиток зачарования, как вариант, мы можем отдать лошади нашей, для того, чтобы она была потолще. Давайте это сделаем. Для этого благословим. Благословим. Так, давайте я сейчас отключим и благословим. Теперь зелье. Ты где? Зелье воды. Передаем. А сейчас все зелья будем разбирать полностью. Для нам нужно помазать, собственно, свиток зачарования, для того, чтобы наш... А разницы нету, помазанная она или не помазанная. Вот видите, если вы не выложили свиток, то он не хочет его видеть. Вот видите, сейчас лошадь не увеличила свою силу, то есть у нее сила просто +1 выросла и все, а все остальные статы не выросли. Без логики вообще. Хотя свиток вроде благословленный. Ну нет, что, не страшно. Давайте посмотрим, сколько у лошади получилось по силе. У нее 20 силы уже. Защита 36. У нее, кстати, скорость упала почему-то у лошади. Обратите внимание, у нее скорость стала 6,3. Честно говоря, я не знаю, почему так, но у нее почему-то очень сильно упала скорость. Не знаю от чего. Наверное, из-за того, что мы перегрузку ей даем. Нам нельзя тоже ей давать перегрузку, иначе она будет очень сильно проседать. Так, готовим зелье, которое будем смывать. То есть мы будем смывать левитацию. Алкоголь оставим, чернила оставим, воду пока оставим. Не будем не смывать, а именно расщеплять на алтаре, для того, чтобы просто для нас было более эффективно. Проклятые зелья, конечно, менее эффективно расщеплять, потому что они больше энтропии дают, но нам особо разницы не будет. Так, давайте начнем зелье поставим и начнем с проклятого. Зелье оцепенения. Энтропия 2. Нам нужны именно стекла. Для чего стекла? Потому что то, что я хочу, именно содержит материал стекло. Я хочу найти очки, которые дают талант ясность. Они по материалу из стекла сделаны. В теории мы, скорее всего, должны о них узнать, но я думаю, что нам их так должны дать, в теории-то, нет? Просто нам бы получить последний талант ясности, и было бы все шикарно. Талант свободы действия нам на постоянке не смогли дать, поэтому будем пробовать так. Собственно, благословленную левитацию разбираем.
посмотрим, сколько сейчас энтропия там. Для того, чтобы иметь представление, можем ли мы что-либо крафтить. У нас уже 15 энтропия. Давайте посмотрим, что мы можем создать. Нас интересуют линзы, темные очки. Вот обратите внимание, тут поиск можно получить, но нам он не нужен. Темные очки нам также не нужны. И калейдоскопные очки нам тоже не нужны, потому что они дают галлюцинации. Как вы видите, нам нужно, получается, искать этого универсала. Как не универсал, он называется этот ремесленник. И перекрафчивать эти очки во что-то другое, потому что нам не дают. Видите, у нас всего 4 типа очков. Вот вы видели 3 типа линз. Линзы, калейдоскопные очки и очки, дающие поиск. Нам нужны 4-й тип очков, которых у нас здесь нету. Мы поэтому будем их искать. Сейчас я вам их покажу. Вот, собственно, калейдоскопные очки. Вот линзы. Вот очки, которые я хотел бы получить, они тоже из материала стекло. Но проблема в том, что мы до сих пор их пока не можем получить. Потому что мы о них еще пока ничего не узнали. То, чтобы нам о них узнать, нам нужно либо перекрафтить, то есть рандомно узнать, либо вот еще темные очки, либо целенаправленно через свитки просветления, например, прожимать свитки просветления. И, как вы видите, у нас нет такой возможности пока их получить, пока мы не узнаем. Давайте посмотрим, всю ли мы карту открыли. Верхнюю часть не открыли. Давайте пробежимся в верхнюю часть. Еще один самурай нарисовался. Ну, как вы понимаете, все наемники будут агрессивные для нас, поэтому наемников можно сразу убивать. Они в любом случае будут к нам агрессивные. А наемники чем хороши, они вам могут помочь против нейтралов. То есть, вот, например, если вы далеко от наемника, от этого, он вам поможет против нейтралов, если на вас, как и на него, будут нападать. Но опять же, это, кстати говоря, чешуя серого дракона, как сам серый дракончик, офигеть. Древний серый дракончик. На самом деле его нельзя. А, нет, его можно. Его можно воскресить, и вот это, кстати, один из самых сильных союзников был бы. Но проблема в том, что воскресить-то мы его воскресим. Да, сейчас я вам покажу. Но проблема в том, что... как вам объяснить? Нам воскрешение не даст преимущества. Почему? Потому что у серого дракончика сопротивление к магии. То есть на него не подействует приручение. Учитывая то, что на него не подействует приручение, то для нас он, по сути говоря, бесполезен. Если мы можем собрать его чешую для того, чтобы она нам, если мы будем играть от этого, от человека в человеческой форме напарника, то тогда он нам просто поможет. Потому что сопротивление магии — это сопротивление смерти, сопротивление очищению и сопротивление очищению, сопротивление смерти. Просто меня тут отвлекает. И сопротивление очарованию. Собственно, последнее вот это вот очарование, оно очень мерзкое. Почему? Потому что из-за того, что сопротивление очарованию идет, оно для нас ничем хорошим и не оканчивается. Собственно, я думаю, мы с вами на этом закончим. Собственно, мы пробежали 34 этаж. Ну, кроме его чердака не посмотрели все. А так, в принципе,
поняли, что нам нужно перекрафчивать просто этот. Попытались получить талант свобододействия, но у нас этого не получилось сделать. Вот. У нас присутствует маркер. Как вариант в будущем попробовать темные очки перекрафтить во что-то другое. Также перекрафтить все типы вот этих вот очков. Линзы те же самые перекрафтить и так далее. Просто найти ремесленника. Он у нас находится на 33 уровне. Прийти к ремесленнику, попробовать попросить его перековать, но нам там нужно много кармы, то есть как минимум 500, если не ошибаюсь, нужно кармы, то есть нам еще нужно плюс 200 кармы найти и дойти до ремесленника, попросить перековать, чтобы он нам перековал двое очков. Возможно, нам повезет и он нам отдаст очки нормальные. Вот, поэтому как-то так. Но сейчас, конечно, нам нет смысла в карме, потому что нам просто не хватит на это. Там, если не ошибаюсь, перековка стоит 500. Нам хотя бы, чтобы 2 попытки было. То есть хотя бы надо 1000 кармы получить, и чтобы было бы неплохо. Вот. А пока у нас нет такой возможности, пока мы повременим до следующего выпуска. Вот. Также, как вариант, можно будет попробовать написать что-нибудь маркером. Маркер пишет на чистых книгах и чистых свитках рандомное заклинание и рандомную книгу. Соответственно, вот мы, как вариант, можем смыть, например, книгу исцеления, которая у нас присутствует, рандомная. Ее смыть. Вот сейчас я вам ее продемонстрирую. Книга. Отдай. Вот она, собственно, мы ее смоем. Почему она нам не нужна? Потому что у нас присутствует заклинание исцеления на 3 звезды. 3 звезды — это максимальное зачарование, которое вообще возможно на исцелении. Поэтому нам нет смысла. Поэтому мы ее просто смоем, и с помощью магического маркера мы приобретем еще одну книгу. Не знаю, насколько она для нас будет полезна. По крайней мере, у нас будет на маркер 5 попыток. Сможем написать что-то. Что касаемо свитков, нам свитки в принципе не нужны, потому что большинство свитков, одни из самых полезных свитков, конечно, это свитки убийства. Но проблема свитка убийства в том, что наша лошадь будет тоже от него страдать. Потому что свиток убийства, он кастует магию смерти вокруг вас. То есть, если у врагов есть иммунитет на, получается, магию, то тогда они будут защищены. А у нашей лошади нет иммунитета на магию. Но если дать нашей лошади иммунитет на магию, то мы не сможем лошадь зачаровать. Но ее это прям максимально сильно защитит. Но опять же, если она сдохнет, мы ее просто не сможем вернуть в свое подчинение. Поэтому тут скорее минус, чем плюс. Ей бы, конечно, отдать вот эту вот чешую, но проблема в том, что это костюм. А костюм наша лошадь в большинстве случаев не носит. Костюмы, вот я сейчас вам продемонстрирую. Ну, собственно, вот чешуя, она у нас на щите. И вот чешуя серого дракона. Также чешуя, вот это средний, шкура, костюм. Собственно, костюмы лошадь не носит. Мы бы могли отдать ей, была бы там какая-нибудь шапка, мы бы отдали ей шапку. Была бы там, я не знаю, что-то еще. Ну, вот, как видите, сопротивление к магии. В теории сопротивление к магии можно и на других предметах получить и отдать лошади. Но, опять же, я же говорю, если она погибнет, мы ее просто не сможем
не сможем очаровать ее. Тем самым она не будет прирученная к нам, мы не сможем с ней обмениваться. Доспех чешуи серого дракона один из... Но опять же, он легкий доспех, поэтому не факт, что он для вас будет полезен. То есть, если вы, например, играете через средние доспехи, но сопротивление магии, конечно, шикарная вещь. Там, видите, нам еще немножко распада нужно получить. У нас тут, видимо, зареспалмалась где-то корова. Видите, талант свобододействия так и не смогли получить. Хотя очень хотелось бы. Давайте попробуем снять кольцо. Скорее всего, талант свобододействия пропадет. Там шанс, как вы видите, в 50%, то есть, и что мы получим талант, либо времянку. А в нашем случае мы не получили ничего. Нам написали, что мы теряете талант. Но опять же, если мы теряем талант, это говорит о том, что кольцо не работает. Вот как-то так. Кольцо, кстати, контроля превращения можно попробовать отдать нашей... Превратить в этот... И попробовать съесть нашей лошадью. Превратить лошадь в этот... И попросить ее съесть это кольцо. Давайте посмотрим. То есть, видите, лошадь... она не это... Или у лошади есть это? Подождите, не пойму. Стой, куда ты побежал, персонаж? Стой. Нет, у него кольцо. Ну да, собственно... Ее надо просто съесть, попытаться. Не копия, а именно оригинал. А копию можно использовать постоянно, потому что особой разницы от копии нету. То есть мы можем съесть оригинал, а копию использовать. На самом деле мы можем так и для себя сделать. Съесть еще раз копию, съесть кольцо свобододействия, а копию кольца использовать. По сути, разницы особой нету. Единственное, мы просто копию съесть не сможем. Потом. Точнее, как сказать, мы съесть ее сможем, но мы не получим эффект, который давало бы это кольцо. Так, ладно, я не буду, собственно, долго... Остановились мы на чердаке, собственно, 34-го этажа. Поэтому на этом все. Всем спасибо за просмотр. С вами был Андрей. Всем пока.